Здравствуйте, меня зовут Александр, мне 37 лет. О биодобавках компании Витамакс я знаю не понаслышке. Я принимаю препараты данной компании уже около 10 лет. Очень доволен этими биодобавками. Это действительно те биодобавки, которые помогают нашему организму. У них очень большой коэффициент эффективности и они заслуживают нашего внимания. Хотел бы поделиться своей ситуацией по поводу варикозного расширения вен. Для себя я из всего перечня продукции Vitamax подчеркнул, что в моем случае мне может помочь такой препарат, как Винолон Про. Я на протяжении всей жизни занимаюсь спортом, разный вид спорта, пробовал и большой теннис, и бокс, и футбол. Вот последние лет 7 я занимаюсь, ну, люблю ходить в тренажерные залы. Еще раз напомню, мне 37 лет, как бы возраст такой, что уже стоит задумываться о состоянии своего здоровья. И после 30, вот где-то мне было года 33, я заметил, что первый звоночек прозвенел. А после физических нагрузок у меня начали болеть ноги. В частности, вот я ощущал тяжесть в венах, ну, было дискомфорт, приходилось после каждой тренировки приходить, скажем так, занимать горизонтальное положение, ноги закидывать повыше, чтобы хоть как-то снять усталость и напряженность в ногах так как компании Vitamax я уже доверяю большое количество времени, и я решил, что нужно воспользоваться еще раз и перечитать весь перечень тех препаратов, которые она нам предлагает. И для себя я выделил такой препарат, как Винолон Про. Мне по своим характеристикам он очень понравился. Я решил его пропить. То есть там курс состоял. Я купил две баночки по 60 таблеток. Пил я по две таблетки за 30 минут до еды в день по две таблетки. И две баночки подряд. То есть, получается, мне на полных 2 месяца. Две баночки хватило. Потом я сделал два месяца перерыва. Еще раз пропил две баночки. И я вам скажу, что вот сразу после такого первого курса, не пересовая ходить в спортзал, я почувствовал облегчение в ногах. Я почувствовал, что у меня ну, практически нет той тяжести в ногах, нет той боли, дискомфорта. То есть даже стенки сосудов, ну визуально, когда я смотрел на ноги в зеркало, то есть я видел, что не так они, скажем так, выделяются, и даже визуально были заметные изменения, несмотря на то, что усталости практически той не было, та, которая была раньше. Поэтому после этого курса я делаю таких два курса в год уже на протяжении многих лет и я очень доволен. Это действительно тот препарат, который помог в решении моей проблемы. Всем его советую, особенно людям, которые связаны с физическими нагрузками. Даже это пусть не спортсмены, у каждого разные бывают виды работ. Кто-то стоит целыми сутками на ногах кто-то сидит целый день за рулем, как бы все равно это негативно сказывается на нашем здоровье, и Винулон Про это действительно тот препарат, который вам поможет. Пользуйтесь им, не болейте. Желаю вам удачи, спасибо.